Пятерочка F10. Клиент прибыл с жалобой на то, что при проезде неровности лежачих полицейских идет спереди и слева какой-то посторонний стук. И при включении задней передачи идет также посторонний звук из подкапотного пространства. Собственно, сейчас мы вам покажем, какого характера этот звук. Запускаем. Так вот работает тихо. Почти. Включаем заднюю. Паркинг. Заднюю. Двигатель здесь N47, дизельный. Паркинг. Еще раз заднюю. Все, паркинг глушим, спасибо. Собственно, слышали, да, звук при включении задней передачи. Эта же неисправность является и при переезде лежачих полицейских, ну то есть звук посторонний. Лежачие полицейские, в общем, неровности какие-либо. Я не зря вот так сейчас опустил камеру, чтобы вы могли видеть, как декоративная крышка двигателя находится относительно, ну, к примеру, бампера, да, вот облицовки бампера. То есть декоративная крышка двигателя, она сейчас вот так наклонена. Ну, то есть здесь наклонена не просто крышка, а весь двигатель наклоненный в левую сторону, в сторону водителя. Сейчас поднимем автомобиль и посмотрим, что же там случилось. Покажем. Погнали. Подняли автомобиль, сняли пыльники, защиты двигателя и в целом сразу же практически увидели проблему. Значит, обломила точки крепления лапки двигателя левой. Можете наблюдать вот расстояние. То есть это точка крепления на блоке. Там поломный блок виднеется. Вот она лапка с трещиной. Болты здесь железные. Двигатель, повторюсь, N47 дизельный. Здесь 3 точки крепления в этой лапке. Вторая точка крепления тоже также отломана. Но здесь можно видеть, как прям лапка достаточно сильно сместилась. Не только в эту сторону, еще и назад. И третья точка крепления, она выше находится. Ее с помощью зеркала можно увидеть. Не стану уже показывать. Собственно, отломала все точки крепления. Все болты обломанные остались в блоке. Блок визуально целый. Вот. И казалось бы, на чем сейчас двигатель держится. По логике вещей он, как правило, падает на балку и лежит картером на балке или на рулевой рейке. Но в данном случае кронштейн упирается в кронштейн ТНВД. То есть ТНВД крепится сзади алюминиевым таким кронштейном. Ну и, собственно, лапка двигателя упирается в этот кронштейн. И тем самым этот двигатель еще находится в более-менее, так сказать, подвешенном состоянии. Так как если бы не тот кронштейн ТНВД, двигатель упал бы ниже, и пыльнику приводного вала было бы уже здесь достаточно плохо, так как там он уже начинает тереть немножечко об балку. Буквально еще чуть-чуть ниже двигатель упал бы, ну и пыльнику конец, и далее, возможно, скорее всего, и приводному валу также пришел бы конец. Вот. В данном случае необходимо заменить лапку двигателя, высверлить 3 точки крепления, ну то есть болты, установить новые болты, новую лапку, заменить подушки двигателя. Обычно такое происходит при старости подушек двигателя. Они проседают, и если мы где-нибудь хорошенько ударимся в ямку, подпрыгнет двигатель, да, двигатель подпрыгивает, подушка, к примеру, оторванная или просто сильно просевшая, она своей силуминовой частью бьется о силуминовую часть корпуса подушки двигателя. Тем самым происходит такой жесткий удар и отламывает либо болты, либо лапку, либо болты, лапку, еще и с куском двигателя отрывает. Но, как правило, это происходит всегда с правой стороной. Так как двигатель у нас наклонен на правую сторону, вся нагрузка идет на эту сторону. Чаще всего именно с правой стороны обламывают вот эти болты. В данном случае с правой стороны все живое, а вот слева не очень. При этом подушки визуально живые, и расстояние вот это, оно говорит о том, что здесь не все так плохо с подушками. Поэтому остается вопрос, как же так произошло. Владельца спросили, он не говорит о том, что он куда-то там попал, сам не знает, просто как-то произошло и произошло. Ну, собственно, в целом и все. Вот такая беда-печаль, необходимо высверлить, восстановить, заменить и отпустить. А если вам этот ролик, так сказать, был как-то полезен, интересен, ставьте лайк. Всем пока!